Здравствуйте, дамы и господа, коллеги Форекс-трейдеры. В этом видеоуроке мы поговорим о, без преувеличения, легендарной стратегии черепах. Те из вас, кто читал книгу Майкла Ковала «Черепахи-трейдеры», либо же книгу Куртиса Фейса «Путь черепах», уже знают эту стратегию, а многие из вас, даже не читав этих книг, если вы интересуетесь трейдингом, наверняка встречались с упоминаниями этой стратегии в различных источниках. Одним словом, она имеет большое значение не только в силу своей прибыльности. Без преувеличения эта стратегия принесла миллионы долларов многим трейдерам по всему миру. Это общеизвестный факт. Но и цена над тем, что показала именно эффективность подхода к торговле на бирже с соблюдением всех правил, самыми простыми людьми, и то, что это может приносить весьма и весьма весомую прибыль. Что хотелось бы отметить, старайтесь не заострять внимание на самих правилах системы, а пытаться понять философию ее подхода, то есть ту логику, которая лежит в ее основе. И наверняка вы сможете использовать данные наработки уже в собственном трейдинге. Много лет назад два трейдера, Ричард Деннис и Уильям Экхарт, поспорили, можно ли обучить простого человека трейдингу, то есть зарабатывать деньги на бирже, если научить его системе и чтобы он дисциплинированно следовал ее правилам. Ричард Деннис говорил, что можно, Уильям Экхарт говорил, что нельзя, что нужно обладать неким шестым чувством, чутьем, интуицией для работы на бирже, то есть иметь некий талант. И результатом их спора стал эксперимент, а именно Ричард Деннис подал объявление и по объявлению набрал людей с улицы и стал обучать их своей торговой системе, затем выделил им определенные суммы для торговли и под его контролем, причем не столь пристальным контролем, эти люди торговали, и кто-то из них заработал миллионы долларов, а кто-то, наоборот, их потерял. При том, что рынок был один и тот же, то есть торговали они в одно и то же время, и правила стратегии тоже были одними и теми же. Данный эксперимент показывает, что успех в торговле на бирже, в торговле на рынках зависит не столько от системы, сколько от самого человека. И сегодня мы разберем, что же это была за система, которой Ричард Деннис научил своих учеников, и попытаемся понять, почему часть трейдеров все-таки деньги потеряла, а часть трейдеров заработала. И на что я вам еще раз советую обратить внимание, это на логическую основу стратегии, логическую основу мани-менеджмента, который в ней используется, а также элементы управления позицией. Вы можете их использовать не в том виде, в котором они даны в данной стратегии, немного что-то изменить, подправить, но, как я всегда говорю, старайтесь из стратегии брать самое главное и смотреть, как вы это можете использовать в вашем личном трейдинге и, соответственно, извлечь из этого прибыль. Итак, платформа может использоваться любая, хотя у нас будут позже рассмотрены индикаторы, написанные под MetaTrader 4, но, в принципе,
Классическая стратегия может использоваться в любом терминале. Что касается торговых инструментов, в целом стратегия универсальна, может использоваться на любых рынках, но относительно Форекса лучше использовать некоррелируемые пары. Подборка их представлена на экране. Ричард Деннис учил, что нужно торговать как можно на большем количестве рынков, чтобы поймать те самые большие тренды, которые приносят ощутимую прибыль. И к тому же диверсификацию еще никто не отменял. Таймфрейм у нас используется D1, то есть дневные графики. Все по олдскулу. И время торговли круглосуточно. Там, когда именно входить в сделки, мы еще поговорим. Итак, переходим к самой системе. Стоит упомянуть, что теорию новички и вместе с Ричардом Деннисом изучали примерно 2 недели, после чего уже приступали к практике. То есть каждый аспект трейдинга, каждый аспект системы очень и очень подробно разжевывался. У нас столько времени нет, поэтому стратегия будет передана вкратце, то есть именно основные тезисы, понятия и правила. Стратегия черепах основывается на пробое ценового канала Дончана, если быть точным, и состоит, собственно говоря, непосредственно из 2 систем. Первая система — это более краткосрочная стратегия, основанная на пробое 20-дневного канала Дончана. Вы видите на экране график евро-доллар, естественно, дневной, и у нас зелеными линиями отображены границы канала Дончана с периодом 20, то есть 20 дней. И когда цена пробивает этот канал, мы входим в сделку. Вторая система состоит в пробитии точно такого же канала, но с периодом 55, то есть за 55 дней. Что стоит отметить, сделки открываются сразу же после того, как цена пробила канал. Буквально 1 тик и входим в сделки, не дожидаясь закрытия свечи, не дожидаясь окончания дня. Что же это за канал такой? Это в случае с 20-дневным каналом просто-напросто берутся 20 свечей последние, отмечается самая высокая цена за последние 20 свечей и самая низкая цена за последние 20 свечей, и на основе них строится канал. Вот и все. Аналогично с периодом 55, то есть 55 дней. Это просто самые наивысшие цены за последние 55 дней и самые наинизшие цены за последние 55 дней. То есть ничего сверхсложного. Вы этот канал, в принципе, можете построить и сами карандашом на бумаге. Данные пробои нет ничего сложного в том, чтобы искать самостоятельно, но можно воспользоваться вспомогательными индикаторами. Один из них называется Turtle, черепаха, был выложен относительно недавно на нашем форуме. И другой из них это Classic Turtle Trader, классический трейдер по черепахам. Он отображает входы вот такими стрелочками, и вот такими точками отображаются пробои, в том случае, если они продолжаются, 20-дневных максимумов и минимумов, и 55-дневных тоже. Однако 55-дневные нужно настроить дополнительно. Но мы про дополнительные индикаторы еще поговорим. Сейчас давайте добавим данный индикатор на наш график с каналами Дончана, чтобы все было вам более наглядно. Опять же, повторюсь, эти пробои видны невооруженным глазом, но для наглядности мы добавим индикатор. Данный график я сохранил в виде шаблона, поэтому никаких проблем у вас с тем, чтобы воссоздать такую же картинку в собственном терминале, возникнуть не должно. Итак, мы разобрались, что у нас есть 2 типа входов по
пробою 20-дневного канала Дончана и по пробою 55-дневного канала Дончана. И также есть вспомогательные индикаторы, которые нам отмечают стрелочками. И вот вы можете видеть, что этот индикатор еще ставит вот такие точечки, когда канал за последние N дней продолжает увеличиваться. Интересный момент. При пробое 55-дневного канала входы осуществлялись в любом случае. А при пробое 20-дневного канала, мы смотрим, если предыдущая сделка была прибыльной при пробое 20-дневного канала, причем независимо от того, входили мы в нее или нет, и независимо от ее направления, то мы следующий вход по системе при пробитии 20-дневного канала пропускаем. Если же вдруг оказалось, что мы зря его пропустили, то мы позже входим на пробой 55-дневного канала. Это что касается входов. Ну, как известно, если есть вход, то есть и выход. Выходили черепахи при пробое 10-дневного канала. Он у нас отмечен вот такими красными границами. И они выходили из сделок по первой системе. То есть пробой 20-дневного канала, выход по 10-дневному каналу. А в случае с 55-дневным каналом выход осуществлялся при возвращении цены к 20-дневному каналу. При пробитии минимума 20-дневного канала. Нам вспомогательный индикатор это опять же наглядно показывает. Так, вот у нас был вход на пробой 20-дневного канала. И затем при пробое 10-дневного канала, при пробое минимума 10-дневного канала у нас появляется вот такая вот точка. Если на нее наведем, то появится надпись Classic Turtle Trader, название индикатора, время и приписка Exit Loans, то есть выход из длинных позиций. Аналогично, если сделка была открыта при пробое 55-дневного канала, то выход осуществляется при пробое минимума 20-дневного канала в случае с покупками. И наоборот, при пробое максимума в случае с продажами. Давайте откроем какую-нибудь сделку на продажу по 55-дневному каналу. Ну вот у нас был его пробой. Если направим на стрелочку, кстати, нашего вспомогательного индикатора, то появится Classic Turtle Trader, Sell Breakout 55. Соответственно, здесь у нас был пробой 55-дневного канала. Вот у нас зелененький 20-дневный канал, напоминаю. И вот здесь был пробой 20-дневного канала наверх, пробой максимума. И, соответственно, здесь мы бы вышли из сделки. Ну, соответственно, был бы небольшой убыток. С выходами разобрались. Но нам, естественно, кроме выходов, нужны еще и стоп-лоссы. Что интересно, черепахи не размещали стоп-ордеров на рынке, так как торговали довольно большими позициями и не хотели демонстрировать это брокеру. А вместо размещения непосредственно приказов следили за ценой в течение дня и организовывали выход из позиции, как только цена доходила до уровня прорыва при выходе. Но одновременно следили за тем, чтобы убыток не превысил определенных значений, связанных с текущей волатильностью на рынке. То есть стоп-лоссы все-таки были, но были виртуальными. Мы не торгуем какими-то миллиардами долларов, поэтому нам, естественно, стоит размещать стоп-лоссы настоящие. Для Форекса несколько упрощенная форма расчета стоп-лосса черепах выглядит следующим образом.
ATR Average True Range индикатор с периодом 20 умножить на 2. Поэтому нам стоит добавить также на наш график индикатор ATR. Итак, мы добавили ATR с периодом 20 на график. Соответственно, в последней сделке у нас был бы стоп-лосс. ATR на тот момент составлял примерно 140 пунктов. Соответственно, у нас стоп-лосс данной сделки был бы 280 пунктов. Напоминаю, что это дневные графики, поэтому цифры таковы. Данный стоп-лосс устанавливается исключительно с целью страховки, так как выходы происходят при пробое 10-дневного канала, и, соответственно, стоп-лосс срабатывает крайне редко и устанавливается исключительно на всякий случай, чтобы избежать неприятных ситуаций с какими-то резкими движениями цены в течение дня. Также использовались и дополнительные входы в позицию, примерно на расстоянии 0,5 АТР от точки входа. То есть вошли мы где-то вот тут, учитывая, что входы происходят сразу, не дожидаясь закрытия свечи, и через 0,5 АТР, ну, в данном случае 140 пунктов, половина от 140 у нас это 70 пунктов, то есть разместим через 70 пунктов еще один ордер на вход в том же направлении, еще через 70 еще один, и еще через 70 еще один. То есть доливочные ордера у нас расположились бы вот таким образом, через каждые 70 пунктов. Ну, если АТР был бы другим, то, соответственно, и доливки осуществлялись по-другому. Что касается money менеджмента, то черепахи никогда не рисковали больше, чем 1% депозита на сделку. То есть, если вы хотите использовать и доливочные ордера, то стоит, соответственно, искать в каждой сделке, так как в сумме у вас ордеров будет 4, примерно 0,25% от депозита. Что касается стоп-лоссов доливочных ордеров, то они рассчитываются также, и при достижении каждого доливочного ордера стоп-лосс общей позиции переносится на уровень стоп-лосса доливочного ордера. То есть стоп чуть-чуть передвигается. Я наверняка увижу в комментариях возмущение по поводу столь малого риска на одну сделку, но черепахи торговали на большом количестве рынков, на большом количестве инструментов, что вы тоже можете делать. И данная мера предосторожности была для того, чтобы в случае убытков по отдельным позициям в целом оставаться в игре. Так как задача money менеджмента, прежде всего, позволить нам оставаться в игре при большой череде неудачных сделок. Ну что ж, перед тем, как мы рассмотрим примеры, предлагаю быстренько пробежаться по использованию вспомогательных индикаторов, которые у нас есть на графике и которые также входят в архив системы, но нами не рассматривались. Так, каналы Дончана, я их нанес на график 3 штуки. Один с периодом 55 дней, другой с периодом 20 дней и другой с периодом 10 дней. Тут никаких настроек сложных нет. Из входных параметров только число дней, за которые рассчитывается снова канал, и цвета. Вы, соответственно, можете изменить цвета по своему желанию. Далее индикатор Average True Range. Тоже ничего в нем я не изменял, кроме периода 20. Этот индикатор есть по умолчанию в любом терминале. Classic Turtle Trader, тот самый, который рисует нам стрелочки и вот такие вот кружочки при выходе из позиции. Я их добавил 2 одинаковых на график. Один с периодом 20, второй период 20 и стоп-период 10, то есть выход из позиции. И второй с периодом 55 и с выходом
по 20. Тоже ничего сложного нет. Еще один индикатор вспомогательный, который называется Turtle черепаха, был выложен на нашем форуме разработчикам. Здесь из настроек только цвета. Ну, еще можно закрашивать в середине, что, в принципе, неудобно. И использовать, не использовать 55-дневный вход. А что он делает? Он закрашивает области 10-дневного пробоя, 20-дневного пробоя, 55-дневного пробоя. Отображает также стрелочки, галочками выхода. И плюс еще рисует вот такую свечку, которая отображает в целом средний долгосрочный тренд. Вот у нас на данный момент средний долгосрочный тренд вниз не очень сильный на текущий момент. Вот он отображается в виде вот такой свечки большущей. Можете использовать любой индикатор. В принципе, индикаторов по черепахам очень много в сети. Но мне нравится вот такой вариант, а именно сочетание каналов Дончана и индикатора Classic Turtle Trader. Вы же можете использовать, повторюсь, любые сочетания. Ну что ж, давайте рассмотрим несколько примеров входов по данной системе. Ну, с последним входом, думаю, все понятно. Здесь закрылась позиция примерно в 0, точнее, с маленькой прибылью пунктов 15. Вход на 55-дневном пробитии еще непонятен, что тут будет. Так образовался совсем недавно. Мы рассматриваем пару евро-доллар, напоминаю. Кстати, обратите внимание, данный вход нами бы не брался, так как предыдущий пробой 20-дневного канала принес прибыль. Возвращаемся назад, смотрим, входили ли бы мы в сделку на пробой 20-дневного канала, потенциально прибыльную, смотрим, принес ли прибыль предыдущий пробой. Для того, чтобы пробой считался убыточным, цена должна пройти против нашей потенциальной позиции хотя бы 2 АТР. Она здесь не проходила, хотя и сделка закрылась с убытком в результате, так как было пересечение максимума 10-дневного канала. Было пересечение 55-дневного канала, но на данный момент мы это не рассматриваем. Сейчас мы рассматриваем только вход на пересечение 20-дневного канала. Я специально даже убрал второй индикатор с экрана. Итак, здесь мы бы тоже не входили, опять же. Смотрим, входили ли бы мы на вот этом убыточном сигнале. Предыдущий сигнал был прибыльным, значит не входили. Опять. Входили ли бы мы на данном сигнале? Предыдущий сигнал был явно убыточный. Тут четкий прям разворот. 2 АТР точно прошли. АТР на данный момент был у нас 62 пункта. Ну, 120 пунктов здесь было. Поэтому данную сделку мы бы взяли. Так, мы бы входили здесь примерно на закрытии свечи. Пробой был, так что можно было и в конце дня входить. Доличные ордера рассматривать не будем, чтобы не отнимать у вас слишком много времени. Их алгоритм выставления я уже рассказывал. Стоп-лосс у нас здесь выставлялся бы как 2 АТР, страховочный. АТР на тот момент был 47, то есть примерно 50 пунктов. И, соответственно, примерно 100 пунктов был бы стоп-лосс. То есть где-то сделку мы бы продолжали держать до пересечения, напоминаю, максимума 10-дневного канала. Что произошло вот тут? Нам это индикатор заботливо показывает точкой. И, соответственно, тут мы бы вышли с прибылью в 630 пунктов.
Вот именно на взятие подобных огромных трендов и рассчитан индикатор. Теперь давайте рассмотрим входы по 55-дневному каналу. Напоминаю, что если в случае с пробоем 20-дневного канала мы смотрим, был ли предыдущий пробой прибыльным, независимо от направления сделки, а неприбыльным он считается только если цена прошла 2 АТР. Если цена прошла меньше, то все равно сигнал пропускаем. А в случае с 55-дневным пробоем, то есть с пробоем нашего этого синего канала, мы берем все сделки. Независимо от того, была предыдущая сделка по данной системе прибыльной, убыточной, это ее направление, все равно входим. А выходим из сделки на пробой 55-дневного канала мы при пробое 20-дневного канала. Я сейчас опять оставил только один вспомогательный индикатор, который показывает только входы по 55-дневному каналу. В принципе, удобнее всего использовать два графика для входа по этим двум системам, из которых состоит стратегия черепах, чтобы стрелочки не накладывались друг на друга, не мешали вам. Итак, последний вход еще неизвестно, принесет прибыль или нет. А вот последний вход, именно по 55-дневной системе, у нас произошел, кстати, чуть-чуть позже, чем пробой 20-дневный. Стоп-лосс рассчитывается аналогично, АТР умноженное на 2. В данном случае 46 пунктов. Соответственно, примерно 92 пункта был бы стоп-лосс, то есть где-то вот так. И вышли бы мы из системы только вот тут. Представляете, какая огромная сделка. Давайте уменьшим график, потому что она просто-напросто не вмещается. И посчитаем хотя бы примерно, какая была бы в ней прибыль. Прибыль в этой сделке была бы 2300 пунктов. Можете себе это представить. Со стоп-лоссом 100 пунктов. То есть прибыль была больше стоп-лосса в 23 раза. Согласитесь, весьма и весьма неплохо. Вот это мощь долгосрочных трендов. Конечно же, по системе, как вы уже догадались, будет очень много ложных сигналов. Но так и задумано. В книге «В истории черепах» упоминается, что самые большие деньги они делали на трендах 3-4 раза за год. То есть 3-4 сделки за год приносили основную прибыль. При том, что торговали они на множестве инструментов. И вот если вы данные сделки поймаете, то можете считать себя очень и очень хорошим трейдером. Возникает вопрос, а прибыльна ли в целом система? То, что за многие годы на ней многие трейдеры заработали миллионы долларов, это ни для кого не секрет, это общеизвестный факт, но тем не менее, давайте взглянем на таблицу трендов, которую составил автор индикатора Turtle с ником Когти. Его можно найти на нашем форуме, ветку этого индикатора и самого автора. Так вот, он составил вот такую табличку по показаниям индикатора, где отображается символ, естественно, цена открытия, дата начала тренда с 2010 года начиная. Все тренды рассмотрены по сегодняшний день. Цена закрытия и дата окончания тренда, сколько он длился дней и сколько пунктов принес. И направление тренда вниз, либо вверх. И можно заметить, что
большие тренды случаются не так уж и редко. Здесь единственное пункты указаны новые, то есть одну циферку мысленно убираем. В таблице отображены только входы на пробой 20-дневного канала, а выход, соответственно, осуществлялся при пробое максимума либо минимума, в зависимости от вида сделки 10-дневного канала. Здесь тип движения вниз, либо вверх. И, соответственно, зеленым у нас раскрашены прибыльные сделки, а желтым убыточные. Рассматривалось здесь входы, естественно, без долей. Я, к сожалению, не знаю, рассматривался ли здесь тот момент, что мы пропускаем сделку, если предыдущий сигнал был прибыльным. Скорее всего, нет. Так как в примечании к данной таблице автор мне написал, что это именно тренды, а не сделки. То есть, скорее всего, данный момент не рассматривался, но даже без данного фильтра итоги в целом положительные по пунктам, за исключением отдельных инструментов. Вот, например, новозеландский доллар плохо работает, доллар иена, доллар кат из данного списка работают не очень. Итак, какие же выводы мы можем сделать из истории черепах? Да, по поводу истории черепах, хотя все торговали по одной системе, на одних и тех же инструментах, но кто-то получал прибыль, кто-то нет, потому что не все были в состоянии держать сделки, соблюдать правила на вход, правильно рассчитывать money management и так далее. Поэтому кто-то заработал миллионы долларов, а кто-то из черепах ушли ни с чем, с убытками. Итак, выводы. Долгосрочные тренды против жажды мгновенной прибыли. Хоть мы и видим эти огромные тренды, но все равно почему-то нас тянет на М15, на М1 или вообще на тиковый график. Тем не менее, долгосрочные тренды есть, их стоит учитывать. И если вы в силах держать позиции подолгу, то это хорошая альтернатива внутридневной торговли. В принципе, можно совмещать: на одном счету торговать долгосрочно, а на другом счету торговать внутри дня. Таким образом, как говорится, и волки сыты, и овцы целы. Вы получаете прибыль и в долгосроке, так как каких-то особых действий не нужно применять активных, и получаете прибыль внутри дня, если уж вам так очень хочется там торговать. Далее, по системе много ложных сигналов, и тем не менее в долгосрочной перспективе она приносит прибыль, что доказано и статистикой, которую мы просматривали, и поколениями трейдеров. Причем в статистике, я подозреваю, не учтен момент, что если у нас предыдущая сделка была прибыльной, мы в следующую не входим. Вот этот момент, мне кажется, не был учтен. Тем не менее, даже без этого момента система показывает прибыль, согласно статистическим исследованиям. Данную таблицу, если автор разрешит, я выложу вместе с обзором стратегии. Итак, уроки черепах. Торгуйте с перевесом, найдите стратегию, приносящую позитивные результаты в долгосрочной перспективе, чтобы у вас было долгосрочное преимущество. Управляйте рисками, контролируйте риски для продолжения торговли, иначе вы не успеете насладиться чередой успешных сделок. Будьте последовательны, выполняйте свой план для входа в сделку, чтобы достичь цели системы – получения прибыли. И делайте простые вещи. Простые системы легче выдерживают испытания временем. Для тех, кто хочет более подробно ознакомиться с историей черепах и с их стратегией, я советую прочитать книги Майкла Ковала «Черепахи-трейдеры»
и книгу Куртиса Фейса, непосредственного участника эксперимента с черепахами, одного из черепах, которая называется «Путь черепах». Ну что ж, на этом все. С вами был Павел, специально для Форекс-портала tradelikeapro.ru. До свидания.